Ты, может, книжку почитаешь, пока я усну? Опять будешь храпеть, я не усну опять. Принцессы не храпят. Как она это делает? Чем она это делает? Медведь. У вас коробка не переключается. Мы ведем наш репортаж с трибуны Формулы-1. Поезд «Волсвавр» куда отправляется второй путешествие? Повторяю. Сейчас мы снимем, как вы не храпите. Интересно.